на спасение воды наши, нечестные вину Христу, жут описание грех наших, растерзавы победивайте начало власти тьмы, сам воды на человека любче приви нас грешный, благодарственный, сияй ливной молитвы, и избавь нас от всякого всекупительного и мрачного прегрешения, и всех ослабите нас, ищущих видимых и невидимых прав, пригвозди страху Твоему, будь наши, не уклони сердец наших, словеса или помышления в лукавстве, но любовью Твоей из души наши, так Тебе всегда взирающие, и же Тебе светом наставляемые, Тебе неприступного и преснослышного зрящего света, непрестанное Тебе исповедание и благодарение воссылаем изначальному Отцу, соединородным Твоим Сыном,